с вами я и с вами мы, Суперхаус Бойс, банда грабителей. И в этом видео мы будем ограблять банк. Только что мы его ограбили. Я забрал карточку от комнаты, а еще я забрал сумку бабла. Вот деньги, кстати. Я тоже еще одну забрал, я не знаю откуда. Но вот у меня тоже есть деньги. Если хотите, ребят, мы сейчас еще раз пока пойдем в банк. Сейчас у меня еще есть обычный пустой ящик. Просто взял на всякий. И сейчас мы с вами пойдем наконец-то уже ограблять банк. Кстати, в этом видео Кстати, ребята, мы когда ехали обратно сюда, мы видим, короче, копы стоят. А то, что банк ограбили, им вообще все равно. Мы просто быстро ограбили, быстро вниз с кукухи, нам в машину и быстро угнали. Это было очень легко. И, короче, там были копы стояли, им вообще все равно было, что банк ограбили. Илья, объяснил подписчикам, кто я, а кто Кирилл? Да, смотрите, вот это, сейчас я приближу лицо и познакомлю вас. Вот это вот наш любимейший участник Матвей. Он у нас как почти главный человек, почти первый человек. А это наш Кирюха, он в нашу банду вступил самым последним. Если что, я ее создал. Нет, я ее создал. Ты говоришь, а мы в реальной жизни говорим. Так, ладно. Господи. Ладно, вот, поэтому это Кирилл, самый последний игрок Ребята, нашей. кстати, давайте челиков убьем, там на доме 11 пожар. Знаете, а теперь мы их добьем. Так, ладно, пацаны, садимся в тачку и валим в другой банк. Пацаны, ты пахаемся на 11 дом, там пожар. Мы в банк будем ехать. Илья, ты что? Илья! Поехали. Иди на 20-й дом и поехали в этот. О, боже. Это чел, кажись, за нами. Илья, скорее! А нам пофиг. Просто пацаны валим. Че он за нами пришел? Чертовый, куда ты едешь? У меня есть идея, пацаны, выходите из тачки. Так, пацаны, секунду, сейчас я возьму настоящий приборик. Пацаны, поехали. Я тпхаюсь на 20-й дом и на куда мне? Не тпхаться никуда? Не тпхаться, я вас поведу. Садитесь ко мне. Сел. Садись, Матюха, Матвей. А меня, погоди, я ж... Мне надо тпхаться сейчас, я тпхаюсь на... Мне надо, короче, на 20-й дом Все, быстрее, Матюха. А я на 20-м доме тебя забери. Зачем? А мне там надо было Короче, пацаны, Илья, не выходи из тачки. Из тачки не выходи. А кто это с нами сидит? А кто с нами сидит? Доктор шпион хочет на 20-й дом прийти и охраниться. А в какой мы дом едем? На 20-й. А сзади нас Матвей сидит. О, понятно. Я быстрее замут, я не знаю, заблюри. Подожди, а это кто? Стоп. А кто сказал? Я говорил, на 20-й дом ТП иди. Я на камерах, пацаны. Едьте на 20-й дом. Так, пацаны, мы едем на 20-й дом к нашему братухе Матюхе. Сейчас с ним поразбираемся и
будем ограблять следующий банк. Создатель Пэм. Я не понял. Ладно. Так, поехали. Это моя девушка. Это моя девушка, пацаны, вы что? Я ее перепутал. Где твоя девушка? Вот я с нами сидела, Кир. Полегче, блин. Грабитель наш. Стволом своим тут размахивает хоть. Кира, как Ах, ты чё, блядь? Я могу еще взять. Она согласилась, пацаны. Говно, кусок, Смотрите, смотрите, сколько у меня пушек. Мы в банк. Поехали в банк, я сядь в банк. Ой, в машину. Я сел, я наверху. Ты за этим? Кто мне предлагает что-то там? А что ты? Ты что, дурак, что не инвалид? Я гонщик нелегальный. Нелегальный. Высаживаемся, нужно сделать все быстро. Проходите. Открывай. Говно не случай. Все, Кирочка поможет. Забирайте. Я открыл. Теперь видно. Кто остался? Все остались. Скорее, я сижу. А я тут. Так, пацаны, ну что ж, мы ограбили банк. Карточка у нас до сих пор. Куда ты едешь, сказать? Ты два... Пацаны, я две карты каких-то синих. О, пацаны, я бомбу нашел. Ребята, может на 20-й дом ты тэкнемся все просто? Ой, блин. Так... А. Короче, ты подойся здесь на 20-й. Нас, короче, какой-то чел сидит, а не Кира. Нас ты и Кирилл. Куда ты запал? Киры нету. Это она есть. Где? Тут. Где? Вот, наконец-то дом свалил. Это чего на фото дом? Давайте пахтись. Ой, ё-моё. Тут. Пройти. Блин, я пройти нажимаю, не проходится. Пацаны, все уедете из тачки. Хотя есть идея, как проверить, если там... нет. Нет, Кира нету.
На 20-й. Я не могу допехаться. Я тут на 15-й дом. А сколько раз уже ограбляли банк? 2 раза. А вот есть тут таксисты? Ребят, давайте покажем подписчикам свои дома. У меня есть идея. Я свой дом. Идея, как у Телека. Так, короче, давайте все дома поставим. Вот, давайте мы будем у каждого соседи. Так вы хотите на 15-й? Я на 19 доме. Передо мной стоит Кирилл. Ты на каком? На 20-м? На 12. Ой, на 19. Я сейчас на 19. Как вы убиваете такси? Оу! Нафига? Вали отсюда, тупорылая. Куда? Вернешь нафиг, вали отсюда. Смотрите, карточка есть. А что с ней делать? Пацаны, а как свой дом закрыть на замок и сделать Я карточку? пошел банк грабить. Иди, мы сейчас будем смотреть. Мама. А что стоите? Ну, сейчас где этот замок? Блин, открыть не может человек. Да потому что я дверь закрыл. Так, господи, ну ты где? О! Я радуюсь, купаюсь. Стун. А где мне бассейн поставить? Бассейн? А как ты это все ставишь? Я недавно в Брокхевен зашел. Объясни мне, как это делать. Да я не знаю, Кирилл, а можно где-нибудь басик поставить? Что? А можно где-нибудь басик где-нибудь поставить? Нельзя. Ты что, грабил и Настю позвал? Да. Танцы. Короче, пацаны, просто лютые чуваки, которые ограбили банк. Давайте мы будем танцевать. Давайте. Я танцую. Танцую на дискотеке. О! Нет. Кстати, можно заснять тикток, как мы все танцуем. Господи, я искала один, но это слишком слишком. О, господи! Парни, мы совсем об вас забыли. И не забыли вас о кое-чем предупредить. Подпишитесь на наш канал, потому что видео мы снимаем очень долго. У нас не совершаются большие попытки, и мы это снимаем только со 100-го раза. Давай, Пацаны, я где-то такое видел. Кстати, можно ходить на одной эмоции. Ильич. Нет. Нет, я Я не... хожу на эмоции. Я на эмоции. Скажи. А, господи, в моих ушах горит. Ты чё, офигел? Дур. Как оружие купить? Я тоже хочу недоедывать. Я тебе не скажу. Ой, пацаны, мне кайфово. Если ты не скажешь, как это, пацаны, меня ранили, помогите. Я только угрозы. Мне кайфово. Мне просто кайфово. Давай такси закажем и поедем куда-то на
О, погнали, давайте. Никого нету из рабочих, погнали. Не бойся. А камеру выключил? Господи, я дочкалась. Я где-то сижу как на этом. Давайте, дайте что? Погодите, я эмоцию. Пацаны, я вас не вижу. Погоди секунду. Пацаны, давайте придумаем себе банду. Какая у нас будет банда? Пацаны, я вот это хочу. Давайте создадим банду из настоящих грабителей. Типа название придумаем. Давайте название придумаем. Господи, я, пожалуй, запись остановлю.